реально растут на процентов на 5. Вернее так, по официальной статистике процентов сейчас на 5, на 4,5, на 5. А по реальной статистике, мое мнение, что с 2020 года они не растут после коронавируса, да, то у них очень хреновое положение. Поэтому, ну и гнилой фундамент, скажем так. Поэтому закон заканчивается это обычной история, маленькой победоносной войной, для, для, сохранения стабильности политической системы и так далее, и так далее. Ну, либо раз фрагментацией, как бы фрагментации условно, там, не знаю, там, с центром Шанхая, в Пекине, там, и гонду Гонду где-нибудь, условно, да. Вот, вот, вот такой путь. Поэтому все, все кривые сходятся, и в период 25-30 год, я думаю, что ждут очень много наших всех событий, столкновения действующего и претен... гемона и претендента, торговые войны и гибридные войны, какая-нибудь заваруха в Индии, в Пакистане, потому что в данном случае Пакистан это прокси-китайский, которым этой заварухой он пытается скажем так, остановить альтернативный, альтернативную логистику своему значит, шелковому пути. И я уверен абсолютно, что эта война в каком-нибудь в смысле, это столкновение в двадцать седьмом, 30 м году будет иметь горячую фазу между США и Китаем. Да, я думаю, что это неизбежно. Вот, и мы должны к этому ну, как бы готовиться. Но происходит то, что не может не произойти, я вот так вот скажу, не потому что Си Цзиньпинь такой, не потому что Трамп там, избрали какого-то самодура значит, и так далее. Да, оно, оно не может не происходить, да. Оно может иметь какие-то нюансы, лица, формулировки каких-то персонажей, но глобально, глобально, это было неизбежно, потому что закончились циклы длинная волна Кондратьева начинается новая, закончились цикл накопления капитала, фактически вот в кризис 98 -го года, когда ставка рефинансирования ФРС была ноль, а экономического роста нет, это и есть вот окончание этого цикла. Потом 15 лет уже, уже больше, значит, печатали бернанки, вертолеты, значит, триллионов 20, наверное, долларов новой эмиссии и ФРС, и бан... остальной банковской системы, потому что там частичное резервирование, поэтому они тоже создают деньги. А экономического роста нет, потому что нет фундамента. Поэтому, как правило, это всегда война. Война уничтожает инфраструктуру старого уклада расчищает значит, поляну, так сказать, для новых точек роста и новых игроков на новой экономической базе. Вот, до 30-го года это должно случиться. И вот за 30-м годом значит, нас ждет длинная 50-70-летняя волна, где вот где-нибудь в 70-80-е годы 21 -го века уже новым претендентом, скорее всего, станет Индия.